Всем здравствуйте! Готовимся к сегодняшней тренировке. И, пожалуйста, девчонки, переоденьтесь, возьмите коврики, наденьте удобную обувь и лосинки, топики. Если у вас есть дома L-карнитин, возьмите L-карнитин. Если у вас есть цитрусовые, съешьте цитрусовые, это тоже хорошо, подойдет вам как заменитель сильного концентрата С, что и есть сам по себе наш L-карнитинчик. Жду вас всех, пока вы не переоденетесь. Ждем еще 5 минуточек. Я пока подготовила себе коврики и уже переоделась. Я надела кроссовки, удобные лосины и майку. Если вы завяжете волосы в гульку, вам будет тоже комфортно. Хвостик, пожалуйста, косички. Распущенные волосы убираем. Один телефон у меня так опасно стоит. Я вот так смотрю на него, чтобы только не упал. Если он упадет, вы все поймете. Пока ищем музыку. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, задавайте по питанию, по тренировкам, по нагрузке, по тому, кто что делает дома. Пожалуйста, все, что касается и не касается фитнеса, карантина, давайте общаться. Пока всех ждем. Вы можете писать. Привет, привет, Ксюшка. Пишет мне Кумася, да? Вижу, Кума пишет уже. Даже Кума со мной занимается. Вот, как мне хорошо. Круто. Спасибо тебе, Кумася, что ты тоже нас поддерживаешь. Папа пришел, мне хотел помочь, все испортил. Уберись. Ну что дверь видно? Закрой дверь. Может, нам потом принести деток показать. У нас их двое. Да? Кто чем сегодня завтракал? Я очень часто на тренировке люблю спрашивать, кто что сегодня ел. Давайте начнем с этого. Кто что сегодня ел? Я, допустим, завтракала овсянкой. Овсянку сегодня я сделала себе на воде, покуда молока не было. Я думаю, сейчас у всех начинаются такие проблемы, заканчиваются, где-то запаса что-то не хватает. Вот, и вот тебе раз, другая диетка получается. Ну, овсянку, на самом деле, вы можете позволять себе и на молоке, даже есть хорошие проценты жирности, на жирах вы не церемонитесь, больше избегайте быстрых углеводов, такое как сладкое. То есть в жирах можете себе не отказывать, если у вас есть лимоны, грейпфруты, вы себе помогаете блокировать эти калории и пережигать эти жиры, особенно если сразу едите это следом после этого жирного, либо если вы едите это во время даже того, чтобы вот это жирное. То есть представили себе рекламу Фейри, да, вот капочка такая капает, и раз, на жир весь расходится по тарелке. То есть у нас как бы неподобно, но приближенно к этому процессу тоже может блокировать некоторые жиры, и они не будут усваиваться. Поэтому кислоты очень часто советуют употреблять жирные даже диетологи, обычно при составлении рационального даже питания. Не то, что похудение, либо сушка. Вот, мне написали овсянка и мед, да, ела. Ага, молодец. Ну, овсянка и мед тоже хорошо. Надеюсь, кофе твое было без сахара, потому что свой сахар ты съела в меде. А вообще очень можно так хитрить, допустим, вы где-то себе калорию дали, а где-то забрали, но главное не просчитаться, не забыть, что она там была. Ну что, я думаю, все остальные к нам потихонечку позже тоже присоединятся. Или еще ждем 5 минут? Что мы делаем? Кто еще что ел? Рассказывайте. Давайте все обсудим. Кто чем завтракал? Либо уже обедал даже, если он не завтракал. Я смотрю. Пишите.
У меня вот, допустим, еще есть протеины дома, так мне вот комфортно, я думаю, яйца закончились, и начну-ка я есть протеины. Причем протеинов у меня еще 4 пакета разных. Будете проходить мимо Екатеринской, я вам с балкончика могу чуть-чуть скинуть протеина. Как вы настроены сегодня работать? Я предлагаю вам сегодня очень хорошо загрузить попу, пресс и хорошо потянуться. Меня слышно? Все переоделись? Слышно? Все готовы? Встаем? Пока коврики в сторону. Так, назад. Шаг другой. Оп. И шагаем. Оп. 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 Колено смотрит вниз. Колено в пол.
вниз. Пятка носок. Пятка носок. Стоим. Ровные ноги перекатываем. На двух ровных ногах. Ровно, видно? Остались. Коврик. Под колено. Вперед. Остались. Крутим замок. Разворот. Крутим. Давай, давай. И сидим. Разворот, а я к вам лицом разворачиваюсь. Другая нога впереди. Вверх-вниз. Оп. Оп. Стоим вверху. Пятка носок. Замок назад. Разворот. Оп, встаем. Немного попой. А значит, мы с вами снова приседаем. Руки вверх. Вниз. Ног до пяток. Вверх и вниз. Ног до пяток. Теперь разгибаем колено. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Давай, давай. Восемь. Семь. Шесть. Пять. Четыре. Три. Два. Сидим внизу. Носки в разные стороны, колено тоже. Подключили таз. Только вставать. Ниже вода подтянут. Попа тоже подтянута. Оп, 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 оп. Одной. Давай, давай. Оп.
Опускаемся вниз. Останьтесь на одной руке, одну вверх. Останьтесь на другой. Возвращаемся. Вдох. Снова. Вниз. Одна рука, разворот. Другая. Вот, вернулись. Еще раз. Остались внизу. Сели на коленки. Приподняли бедра. В сторону руки. И попа. Попу садим за пяточки. И ручки. Давай, давай. Хорошо, ноги просто широко. Вакуум. Приготовились. Живот. Еще 3. Есть. Остаемся внизу. Ложимся на спину, добиваем пресс, начинаем качать верхние мышцы похода, нижние мы уже начали подтягивать. Кстати, сейчас мы будем чередовать с вами нижние мышцы и верхние, работая по очередности. Давайте начнем прокачивать кубики. Ложимся на спину, подкрутили плотно поясницу в пол и таз тоже подкрутили. Лягли. Я постараюсь усилить тоже. Наверное, вот так ничего. Оп. Отлично. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Выдох, выдох, выдох. Вдох, выдох, выдох, выдох. Вдох, выдох, выдох, выдох. Вдох, выдох. Оставили ноги вверху, ноги вверх, не уходите. Колени над бедрами,
Тянется. Давай, давай. Скажи нашим детям. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Колени ровные, колени ровные. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Отлично. Отдыхаем. Приподнялись. Долго не спим. Оп. Становимся на один локоть. Дорабатываем косые. Нужно все-таки заниматься не только прямой мышцей живота, но и теми мышцами, которые идут у нас по бокам, для того, чтобы красиво выразить именно прямую мышцу. Давайте прокачаем косые. Становимся на один локоть, легче всего их качать именно так. У меня хорошо получилось добиться результатов с косыми как раз, поэтому я покажу, как они даже работают при этом упражнении, насколько оно эффективно, почему я так считаю. Оп. Напоминаю, что у меня прошло 4 месяца после родов двойни. Оп, сразу видно, включилась. Есть. Попа. На одном колене стоит. Подняли ножки, стоим. Отдыхаем. Давайте с ним напряжение перейдем на другую сторону. Другая рука. Колено. Попа. Оп.
поднимем колени, мы останемся в положении стола, но колени будут подобраны вверх. Мы максимально сразу слишком мышцы живота. У нас начнет работать живот. При этом мы сильнее напряжем верхний пучок бедер. И лучше прокачаем попу. Ну что, попа любит. Становимся. Вы поймете. Работаем над попой. Попа любит работать, попа любит мыть. Получается? Оп. Все, мышцы живота у нас включились. Но колени мы приподняли вверх. И одну ножку вверх. Оп. И оставим колено. Вниз и вверх. Не стоим коленями на полу. Колени вверх. Давай. 8, 7, 6, 5, 4, 3, тоже видно? 2. Вот, опустились. Назад, сняли напряжение. Руки сели. Возвращаемся. Снова приподняем коленки. Другая нога. Переворачивайся. Снова поработаем над попой. Как мы будем держать? Ложимся на спину. Сгибаем ноги в коленях. Приподнимаем таз вверх. Вверху смотрим, колени опускаем вниз. Проще не бывает. Можете вставать на пяточки. Не торопитесь. Главное, качество, а не количество. Вводим колени в верхней точке. Сжимаем ягодицы, когда толкаем попу вверх.
между одной коленом. Как ваши дела? Остальное время мы с вами потянемся. Небольшой наклон вперед. Поменяем музыку. Покуда в наших тренировках мало растяжки, сейчас мы все-таки с вами потянемся и на это больше времени тянем. Ноги широко. Прокрутили таз назад. Плечи через верх, назад и вниз свели лопатки. Приподняли грудной отдел вверх, подтянули низ живота и еще сильнее вытянулись вверх, 90 градусов в подбородке, ручки сзади свели в замок, потянули и положили назад. Вытолкнули грудной отдел вперед, подошли руками, максимально к бедрам стоим. Низ живота подтянут, лопатки сведены. Живот подтянут, грудной отдел вверх. Мочевой прижали к пояснице. Прижали животик. Держим осанку, руками сзади помогаем. Небольшой наклон вперед. Руки оставили на себе. Небольшой наклон вперед. Низ живота подтянут, грудной отдел вытянули вперед, подбородок перед собой. Проверили живот, не расслабляем. Грудной отдел вытянули вперед и уходим весом тела перед собой. Вес корпуса почти 27 килограмм. Если вы расслабитесь, то вы хорошо опуститесь. Старайтесь держать только осанку. Ручки помогите. И положите ладони перед собой. На выдох сгибаем локти. Выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох. Остались внизу. Если можете перейти руками дальше, переходим дальше, переползаем. Одна ладонь смотрит вверх, другой рукой нахили себя. Переползаем в другую сторону, другая ладонь смотрит вверх. Приползаем. Сводим ноги вместе. Возьмите за стопы. Полетели. И задержали. Хорошо, поставили одну стопу возле ягодички. Другую приподняли вверх. Колено слегка уходит назад. Стопу на себя двумя руками на выдох. Держим на уровне грудного отдела. Можно пружинить. Выше на уровень головы. Держим. Отвели одну руку в сторону. И расслабим. Хорошо, теперь другая нога.
выше. И раскрываем внутрь стоит. Показываю боком. Заводим руку. Другая. И поднимаем колено. Заводим локоть. И раскрываем. Показываю боком. Две ноги в сторону, жабка. Как ваше настроение? Стопы сзади соединены. Ничего себе. Приподнимаемся. Есть. Хорошо, станьте на одну ногу. Одну отъедьте назад. Оп. Великолепно. Другая нога. Отъезжаем назад. Оп. Ну, поперечный, я думала, я еще не сяду, а вот продольный я уже сажусь. Поперечный, давайте растягиваться все вместе. Кто сегодня со мной потренировался по лайтику, вам спасибо за тренировку. Следующая тренировка будет активная и очень импульсивная, поэтому подготовьте силы. Эта тренировка была с вами релаксом, но мы все-таки успели заняться над нашей попочкой. Занялись сегодня нашими прямыми мышцами и косыми мышцами живота. Мы сегодня проработали с вами еще и вакуум живота, тоже вспомнили в тренировочке и хорошо потянулись. Вам дома выполнить еще раз 12 вакуумов перед сном, пожалуйста, вместо ужина или перед ужином было бы хорошо, и хорошего настроения, а еще, конечно же, температуры 36,6. Всем пока-пока, увидимся снова с вами через день. Если есть вопросы, пишите, если тренировка понравилась, ставьте лайк. Пока-пока.